Всем доброе утро. Я только сейчас совершил пробежку на 8 километров. Пробежался по району, посмотрел на его жизнь. Удивительно, что на территории всего района очень много скорых, полиции. Все готовятся к печальному событию, называемому карантином, который состоится с 5 июля. Поэтому уже репетиции прямо сейчас начинаются. Иногда пробегаешь, видишь даже мешки, баррикады, сделанные из цемента. То ли строители выкинули, то ли к чему-то готовятся, непонятно. Ну, жизнь такая, обстановка хорошая на улице. Сейчас с собаками гуляют, пасмурно, ожидается дождик. Перед дождем такая ситуация интересная. Вроде, наверное, и пахнет дождем, но небо облачное. Даже можно увидеть сзади меня, что небо облачное. Дворники убираются, люди гуляют, пацаны школьного возраста занимаются спортом. Вот такая ситуация. Всем хорошего дня. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк, колокольчик и прочее его будень. До встречи.